Здравствуйте! Я хочу рассказать о таком замечательном, моем любимом гитарном процессоре. Это Fractal Audio FX8. Он, к сожалению, не пользуется такой популярностью, как его, так скажем, рековые собратья или такие напольные варианты, как AX8, FM3 или вот FM9 недавно появился также. На мой взгляд, не вполне заслуженно. Почему? Попытаюсь сегодня как раз это показать и объяснить. Сам я тоже вначале купил AX8. Он меня, честное слово, поразил качеством звука, удобством использования и так далее. Я до этого много лет играл только через педальки, собирал огромные педалборды, постоянно менял, был в поиске, так сказать. И вот AX8 меня заставил задуматься. С одной стороны, меня не устроил все-таки звук в мониторную линию, то есть при игре дома, в наушнике, в записи все отлично. Но на репетиции или на концерте звук с монитором мне все равно не устраивает. Я привык к звучанию нормальных гитарных кабинетов через нормальные ламповые усилители. А вот эффекты мне очень и очень зашли. У меня есть даже на ютубе старый ролик, где я вот как раз вживую сравниваю AX8 тогда еще и мой педалборд. Я тогда продал AX8 буквально через неделю и купил FX8. И он мне зашел еще больше. Оказалось, что он как раз замечательно адаптирован для работы с ламповыми усилителями. И у него отличные эффекты. Вначале это был Mark 1, а с 2019 года вот уже этот аппарат. Причем, когда я 2 года назад попытался перейти на FM3, приобрел его, то оказалось, что эффекты в FM3, в общем-то, не дотягивают до того, что есть в FX8. С одной стороны, у них больше настроек, но вот того звучания нет. FX8, так скажем, звучит более близко к аналоговым педалькам, а FM3 более по-цифровому. Даже если мы отключаем всю амп-и-спикер-симуляцию и используем вот его как стандартный, так скажем, педалборд. В чем проблема, я, честно говоря, так и не понял, почему так. Вроде более новое поколение должно быть по меньшей мере лучше, а тут оказалось даже в этом отношении похуже. Вот. Поэтому для концертов я продолжил использовать FX8, тем более, что вот когда еще в самом начале я все потестил, сравнил со своим педалбордом, педальки свои распродал, это полностью окупило все мои затраты на приобретение фрактала, и тем более еще осталось, я даже сумел купить Fender Twin Reverb, отличный усилитель, с которым как раз работал, когда не нужно было никуда ездить. Если же приходилось ездить, брал маленький комбик или же соответственно, голову, либо даже пользовался теми аппаратами, которые предоставлял тот или иной клуб, и, в общем-то, получал отличный результат. Тем, кому нужна мониторная линия, сразу же скажу, что вполне можете воспользоваться педалями типа Strymon Iridium, либо Nux Academy, в общем, их достаточно много на рынке. Любой спикер-симулятор, в принципе, в этом отношении выручит. Вот. И я, соответственно, расскажу об основных сценариях использования. То есть первый вариант у меня будет это игра напрямую в чистый канал. Используем, как обычный, педалборд. А второй, соответственно, с использованием нескольких каналов усилителя, петли усилителя при так называемом 4-кабельном методе подключения. Усилитель AZG Custom от замечательного питерского мастера. Будем использовать его. Попытаюсь показать и рассказать, как работает фрактал в чистый канал. Соответственно, удобнее всего им управлять с специальной программой FX Edit. Но и самого процессора, в принципе, все настраивается, но немножко нужно поразбираться. Фракталы славятся сложностью своего управления. Но на самом деле не так страшный черт, как его малюют. Итак, что мы здесь видим? Самые важные компоненты. Итак, важна конфигурация. Так, то есть это у нас пре или пост, а также последовательно или параллельно идут эффекты. Вот в частности у меня можно увидеть, что 7 и 8 эффект идут параллельно. Это ревер и дилей. Я таким образом сделал. Порядок эффектов у нас задается вот здесь, где меню эффектов. То есть вот у меня видно, что идет
такой порядок, 7, 8, они идут параллельно. Чтобы вот на какой кнопке на самом процессоре, это мы можем увидеть в этом меню Food Switches. Да, то есть вот у меня, например, на 5 мы видим ревер, да, на 4 pitch и так далее. Весь порядок расположен здесь. Ну, пробегусь вкратце по тем эффектам. Это у меня вот можно увидеть, что называется preset main. Соответственно, основной, на большую часть композиции я использовал как раз именно его. И эффекты у меня здесь следующие. Первым идет вау. Сразу остановлюсь вкратце на нем. Что он себя представляет? Вначале я, в общем-то, использовал стандартным вариантом, то есть включал на кнопки здесь его и потом шел на педаль экспрессии. Вот. Но в итоге оказалось, что у фрактала все это замечательно продумано. Вот если мы зайдем в Control, здесь вот мы видим, что у меня как раз на внешнюю педаль 2 назначен. И вот есть такая штучка, как Auto Engage, извиняюсь. Соответственно, здесь вот мы видим, скорость включения может регулироваться, различная быть. И вот я, соответственно, как только касаюсь педали, она сразу же активируется. В нулевое положение, соответственно, деактивируется. Вот. Тут, кстати, очень обширные настройки самого эффекта. Да, например, мы видим, что здесь у меня до конца не добегает. Я могу решить эту проблемку вот таким образом. Все будет работать. Поквакаем. Дальше, соответственно, если мы пробежимся, вот мы видим масса настроек. Я на самом деле вообще даже здесь особенно не регулирую. Использую обычную Crybaby, хотя здесь гораздо более широкий выбор. Ну, пробовал я в основном, по-моему, как раз Crybaby. Ну, пробовал, если так сам для себя включать, но в концертах остановился вот на этом варианте. Так что вот очень удобно. То есть я не задействую никакую кнопочку на процессоре. Я оставил на педальке вот это вау, чтобы я мог видеть, когда он включен, когда выключен. И педаль экспрессии у меня вот эта Download Mini заведена для этого. Я использую обычно 2 педали экспрессии, вторая у меня идет для общей громкости. Вот. Но сейчас она не нужна. Дальше идет pitch. Здесь я использую обычный октавер. Вот. Но у него функций очень много. То есть вот мы видим здесь и вами, арпеджиаторы и прочие детюн, тому подобные вещи здесь имеются. Дальше у меня вот фактически постоянно включен вот такой эффект, как Esoteric RSB. На самом деле это имеется в виду Exotic RC бустер. Он у меня был в реальном педалборде, я привык к этой педальке и фактически ее всегда использую. То есть вот, на полном режиме она так. Если мне надо сделать полный клин, я чуть-чуть прибираю громкость на гитаре. Так, второй драйв у меня идет. Это тоже экзотиковский BB Pre. Это BB Preamp, соответственно. Он у меня в качестве овердрайва используется. И я часто комбинирую для более жирного дисторшена, так скажем, я делаю этот BB с бустом. Вот таким образом. Дальше мы также видим, что драйвы обладают огромным количеством настроек. Вот это стандартный здесь, драйв тон. Соответственно, уровень громкости можно эффекта подстроить. А также мы видим Advanced. Соответственно, срез низких, высоких и середины. Кроме того,
как раз можем здесь менять даже виды транзисторов. Вот еще я, честно говоря, сюда даже сильно не залезаю. Пробовал, естественно, опять же нажимать, но оставляю обычно на стандартных настройках и управляюсь ими. В целом перегрузов огромное количество, как мы видим. Ну, я чаще всего использую как раз зотиковские RC-бустер, BB преамп. Также иногда использую топ-скримеры. Что еще? Ну, естественно, вот есть Ruckus, это Sur Riot Distortion. Люблю его в качестве дисторшена использовать и так далее. Иногда даже фузы. Хотя, естественно, цифровые фузы уступают в этом отношении аналоговым, но что поделать. Иногда тоже можно. Дальше. Соответственно, у нас идет у меня тремоло. Вот переключусь в меню тремоло. Она у меня настроена, привязана к тап-темпо 8. Можно, соответственно, тип волны, ну, в общем, как во многих тремоло и так далее, использовать. Дальше очень люблю вместо хоруса, я чаще использую как раз эффект ротори. Тоже у меня привязан к темпу. Темп, как мы видим, регулируется очень многими показателями. Кнопка темпа у меня заведена вот здесь, на самом процессоре. Я могу всегда нащелкать. Ну, если программируете готовый, можете, допустим, вбить здесь. Так, дальше у нас идет дилей. Вот масса здесь настроек. Ну, я пользуюсь опять-таки в основном стандартными, слишком далеко не залезаю. Тут и модуляцию можно добавить на эквалайзер и так далее. Видов дилеев очень-очень много. Здесь у меня аналоговый. И, наконец, ревер. Ревера очень жирные. Можно увидеть, что я ставлю всего 10%, ну, иногда 15%, не более. Вот. В качестве normal можно high. Ну, в принципе, мне normal хватает, потому что ревера, особенно если мы берем какие-то сложные, типа там холлы, вот мы видим, что сразу здесь уровень загрузки ЦПУ возрастает. Если я поставлю high, да, то мне видно, что вырубился. Поэтому лучше оставить normal, тогда нам, скорее всего, хватит. Вот есть такая проблемка, к сожалению, есть. Но это и на FM3 присутствует, потому что процессоры там, по сравнению с рэковыми приборами более слабые идут. Но в режиме normal я проблем не встречал. И в основном я тоже пружинным ревером пользуюсь. Он, как мы видим, если в high перейти, несущественно перегружает процессор. Все там на 1% изменяется. Вот. Ну и с фуз-свитчами, если я уже говорил, эта кнопка у меня тап-темпо. В длинном нажатии она мне включает тюнер. И, соответственно, глушит сигнал с гитары. Вот. Здесь кнопка F2 у меня назначена для переключения X, Y. X, Y это у нас разные виды эффектов можно назначить на одну и ту же педаль. Вот если мы обратимся сюда, увидим, что у нас имеется вот этот параметр в настройках X, Y. И вот у меня на Y, например, здесь видим Tape Dis. Здесь, соответственно, RC-бустеры. В драйве то же самое. Вот у меня видно Bender Fuzz. Здесь. В дилее я тоже, по-моему, менял настройки. X это у меня тейповый, по-моему, дилей стоит.
для таких штучек. И, соответственно, я могу вот в этот режим перейти, и, соответственно, у меня уже будет включаться педалька вот Y. Обратно, соответственно, я вернусь в иксовый режим. Итак, это, чтобы не выходя из пресета, можно, опять же, использовать другие эффекты по ходу игры. И вот эта кнопка в длинном нажатии, она мне позволяет перейти в режим смены банков, регулируется вот этими кнопками тогда. Вот. А в коротком нажатии я попадаю в режим сцен. Режим сцен позволяет нам, соответственно, вот одним движением переключать сразу несколько эффектов, то есть уже выполняет функцию вот такого контроллера. Так, вот здесь у меня, например, в этом варианте Drive Rever, здесь Drive Delay Rever, уже именно Overdrive, да, допустим, возьмем. Как мы видим, в таком случае все без задержек. Здесь уже двойной. Ну и мы видим, что в режиме сцен загораются красные кнопочки, то есть соответствующие сцены. Настроить их можно, опять же, как на самом процессоре. Все это регулируется, либо вот заранее можно эти сцены продумать, прописать в пресете, вот они здесь. Соответственно, мы можем назначить любой набор эффектов вот таким образом, сохранив его. Вот, допустим, у нас сейчас на 8-ю кнопку его назначил. Пожалуйста. Все это очень быстро и эффективно делается, так что вариант очень-очень удобный. Ну и вкратце пробегусь, наверное, пресеты, что там я еще использую. Можно увидеть из других вариантов. Ну вот, допустим, мне вот написано с пэдами. Что это значит? А это значит такой интересный момент. Вот мы видим, есть такой эффект, как мультидилей, и он есть тут Plex Shift. Он позволяет, соответственно, на дилей повесить уже дополнительные, так скажем, интервалы, и у нас что-то вроде шиммера получается. Когда я играю без клавишника, я иногда использую, чтобы разнообразить звучание гитары, ну и, соответственно, создать определенную атмосферку. По-моему, в этом также пресете я использую. Вот такая интересная штучка. Дальше, что еще можно найти? В другом, по-моему, банке я использую, у меня на основе также мейна есть синтовый режим. Синтезатор также имеет массу настроечек. Можно это посмотреть здесь. У меня простой режим, тип волны и один голос всего используется. Можно 3 голоса по-разному настроить и так далее. Попытаться. Дальше пойдем. Попробуем второй сценарий. Работы для второго сценария мне понадобится 3 дополнительных кабеля. Для подключения петли я использую вот эти кабели Humbuster. Это оригинальный фракталовский. Достался
с одним из процессоров, я не помню уже из каких. Вот. Один, соответственно, моно, второй джек стерео. То есть это позволяет избежать земляных петель, так называемых, и, соответственно, предохраниться от лишних шумов. Хотя, кстати, еще забыл сказать, что здесь очень отличный шумодав. Вот. Он настраивается прямо на входе, и шумодав просто прекрасный, он именно убирает все лишнее. Вот этот интеллигент мод мне нравится. И оставляет именно полезный сигнал, абсолютно не искажая звук. Нигде вот в педальных форматах, отдельных каких-то шумодавах я вот такой работы Noisegate не встречал. Вот два таких кабеля, ну точнее один у меня фракталовский, второй я сделал сам. По такой же схеме. Схема есть на сайте, поэтому не обязательно покупать оригинальный. То есть берете балансный кабель, соответственно, моно и стерео джек, и можно все спаять. Плюс, соответственно, для подключения петли я использую кабель, только, опять же, балансный, со стерео джеками. Включу это дело в разъем для фудсвитча и буду управлять переключением канала прямо с процессора, потому что на этом процессоре, в отличие от всех других фракталовских процессоров, есть реле для переключения каналов усилителя. Причем можно аж 4 канала. Вот когда у меня был Mesa Boogie Mark 4, там 3 канала, плюс еще отдельный был вход для переключения эквалайзера, включение и отключение эквалайзера, и можно было подсоединить с помощью двух реле и двух так называемых U-кабелей, где с одного конца стерео джека, с другого конца два моно джека. И я таким образом могу запрограммировать и переключать все каналы эквалайзер на Mesa Boogie с помощью фрактала с FX8. Итак, сейчас я все подключу и покажу уже, как работает он в таком режиме. Так, записываю, если что, вот на такой гитарке полуакустической Карин. Очень часто также с ней работал на концертах, поэтому и здесь. Итак, вот я создал пресет реле, назвал его так. В чем здесь его суть? Итак, здесь забежим в конфигурацию. Самое главное здесь вот назначить, сколько эффектов у нас пойдет до предусилителя и сколько после. То есть до преампа усилителя и после преампа. Вот, соответственно, я разделил здесь ровно пополам. Дальше, вот видим, я использовал режим сцен. Вот, надо его включить, соответственно, на самом процессоре. И здесь я сделал так, что в первой линии, вот с 1 по 4 педальки у меня пойдет тип. Это будет первый канал. С 5 по 8 ринг. Это, соответственно, у меня второй канал усилителя. В данном случае. Вот получилось такое разделение. Эффекты я тут набросал. Соответственно, компрессор, вау, два драйва, RC-бустер и Sur Riot, тремоло, дилей, реверб. Создал, соответственно, 8 сцен. Вот первая сцена, как мы видим, это просто чистый звук. Чуть добавлю его. Вторая сцена. Это уже компрессор включается и дилей. Третья сцена. Это у нас уже бустер включается и дилей. И четвертая сцена. Здесь у нас подключается дисторшн. Сухой, без дилея.
И во втором ряду мы уже получаем тоже с ревером. Перегруз уже чисто лампового усилителя. Вот можем сравнить. Чуть-чуть давайте подрегулируем. И заодно покажу, как рулится прямо с процессора. Эффекты. Мы включаем Edit. Вот я добавляю просто громкость. Store, Enter. Мы сохранили. Все очень просто. Проверим. Да, это у нас лампа. А это у нас переключается на педальку. И как мы видим, педальки звучат действительно достойно здесь. Я имею в виду эффекты перегрузки. Лампа. Ну или давайте покажу здесь, что у нас происходит. Вот мы видим, включается суррайт, выключается суррайт, переключается. Соответствующая сцена. Давайте, что там я еще сделал. Здесь с ротом. И еще с дополнительным бустом. Здесь с дилеем, бустом и компрессором даже. Не совсем понятно, зачем мне нужен здесь компрессор. Давайте посмотрим, отключим мы его. Вот. И в любом режиме, где бы я ни находился, в любом канале, я могу включить вау. Вот такой режим использования у нас получается, очень-очень эффективный. Также можно сделать, соответственно, переключение этих реле и в другом виде, то есть в качестве обычного педалборда, когда мы используем вот здесь, выбираем, за что он будет отвечать, варианты, и соответствующим образом назначить все это дело. Вот. Также есть лупер, который мы можем назначить. Ну, вот включение я сделал на F2 кнопку лупера. Вот. Ну, просто тут, как я говорил, для концертной работы в группе играю, лупер я фактически не использую, поэтому у меня включался вот эта кнопка была предназначена для включения, переключения XY. Вот. Ну, покажу, какие у меня здесь подключения сделаны, чтобы было видно. Так, то есть это здесь с сенда посыл идет, как мы видим, во вход. А здесь, соответственно, return сюда приходит. Можно сделать все, как видим, в стерео. В варианте нет никаких проблем. Вот. Есть также MIDI. Я ни разу не пробовал, но хорошо, что оно есть. Видимо, тоже может кому-то пригодиться. Да, как я говорил, два реле, две педали можно подключить к экспрессии.
Как я правило, так и делаю. У меня две вот таких педальки Dunlop, и их использую. Одну как громкость, другую в основном как вау. Также можно, пробовал назначать и другие функции на них. Типа скорости дилея, и уровня гейна дисторшена, в общем, все что угодно. На этом все.